И всем привет. Значит, нашел я странную игру в Роблоксе, захожу. И тут вот это. Странная коробка. Ё-моё! Это что это такое? Знаешь, все, тогда сколько будет 2 плюс 2? Ладно, 4 так 4. Пожалуй, построю-ка я дом. Бам, бам, бам. Та-дам! Тебе нравится? Взять с собой? Ну, пошли. Могу разговаривать с тобой даже, когда ты у меня в инвентаре. Интересно. Ладно, лягу спать. Чё? Что произойдет? Что-то плохое? А могу ли я это остановить? Ладно. Слушай, что ты так улыбаешься странно? Милый ответ. Какой твой любимый цвет? Ну-ка, а что это за коробка? О, кирка. Ну, надо построить каменную стену. Так, верите. А как меня зовут? Ладно, ты прав. Ты как у меня в посылке оказался? Ладно, я ничего не понимаю. Стена готова, и уже ночь. Ладно, пойду спать. Да уж, верите, меня, конечно, пугает. Так. Доброе утро, верите, да? Посиди-ка тут, пожалуйста. Просто посиди тут. Надо бы мне вторую башню какую-нибудь. Для этого надо много дерева. И, возможно, даже пригодится камень. Так, я все добыл. Да вы издеваетесь? Ладно, пойду добывать еще и камень. На этом-то все. Фух. Построил я вторую базу. Весь день на это ушел. Капец, где мой дом вообще? Нифига не видно. Темно, капец. Так, верите? А что будет, если я выйду? Ну, ладно. А почему ты выглядишь по-другому?
всегда так выглядел. Я так не думаю, но ладно. Думаю, на этом все. Спокойной ночи. Почему я так смотрю на тебя? А то, что придет, это ты? А я покончу с тобой. Интересно, откуда он может знать, где моя база? Я ведь ему ее не показывал. Это просто круг, шар. Но он мне ничего, в принципе, сделать-то не должен. Ладно, просто лягу спать. Верить рядом вы не можете заснуть? Чего? Верите? Верите, это ты? Верите? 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 Ё-моё! Верите? Может, не стоит? Но я же тебе ничего не сделала!